Всем привет! Дали мне отремонтировать часы Ориент 3 звезды. Просто человек сдавал их в ремонт. Ему их надо было репассаж сделать им. Человек заплатил деньги за ремонт этот. Не маленькие деньги, можно сказать. 1000 рублей. Вот. Сейчас мы их откроем, посмотрим, как они им почистили часы. Вот почистили часы. Черные все, в мазуте. Никто ничего не делал. Видно, что бархатное колесо. Вот. Отработки мазута прям. За что взято деньги, я не знаю. Сейчас мы еще немножко их разберем. И посмотрим, что там внутри еще. Так бы, чтобы видно было. Вот циферблат. Вот его грязь вся. Оно видно, что
Никто ничего им не делал. Просто, как говорится, полежали они у нее, этого часового мастера. И на этом все. Никаких действий она... Чего я говорю она? Потому что это часовой мастер женщина. Это тут так интересно рассказывает, когда приносишь ей часы. Просто-напросто аж слезы текут. Сейчас я... Издалека плохо. Вот передний репертуар часов. Как видите, в каком состоянии часы. Что здесь было помыто, что здесь было почищено, никто не скажет. Вот так. Вот сейчас я их разберу, почищу, помою, соберу, потом покажу, как они будут выглядеть после того, как почищены часы. Так, ну что, часы почистил, смазал, собрал. Грязи было очень много. Вот покажу бензин, который в чем мыл, что с ним произошло. Он черный, грязный. Вот он, механизм получается какой чистый. Сейчас соберу часы и покажу сами часы. Ну все, часы собраны. Будут отправляться хозяину.